он такой работать не будет. Видно, что работа неаккуратная. Лишь бы гайки нарезали, резьбу там абы как нарезали. И что я хочу сказать. То есть результата 0. То есть вращается колечко. То есть скрипя зубами. Не знаю. Сейчас разберу, расскажу. Сейчас вторую сторону буду снимать. То есть он такой работать не будет. Видно, что работа неаккуратная. Лишь бы гайки нарезали, резьбу там абы как нарезали. И что я хочу сказать. То есть результата 0. То есть вращается колечко. То есть скрипя зубами. Не знаю. Сейчас разберу, расскажу. Сейчас вторую сторону буду снимать. Так, вот второй. Тоже неизвестно. Вот такой. Значит, вторую крышечку снял. Вот такие два ваноса. С таким ремонтом. Так. Значит, вот такой процесс ремонта. Такая хрень. Страшная, думаю, позади. Разборка показала, значит, что обводная планочка надломаны верха. Но страшного ничего нету. Цепь все равно не добивает. То есть хватит надолго, пока... Короче, хватит, если правильно натянуть цепь. Мотор светленький, что приятно радует. То есть пробег либо небольшой, либо очень хорошее масло лили. Значит, есть проблема была. Значит, видать, мастера кто-то неправильно тянул, либо закручивал клапан, электромагнитный клапан, соленоид. И была сломана вот эта часть. То есть видно, тут она уже бедненькая пристукалась. Видно, что даже вот, если видно, что она болталась, прибила даже себе места. Вот тоже. Ну, столь не важно. Значит, это не важно. Она, значит, под замену выпускались два вида вот таких вот адаптеров. Одни с напылением, другие без. Определить невозможно, как попадет. То есть не отмечалось это на заводе никак. В процессе съема либо оно уже было там, либо в процессе съема тяжело снималось. Обломано было колечко на распредвалу. Выработка внутри распредвала тоже присутствует. Значит, что хочу сказать про адаптера, которые с напылением. Тоже вот вроде эти адаптера вот отличаются каким образом. Вот смотришь на них, вроде светленький, а вот полосочка такая есть, вроде как половина покрыта. Вот. И внутри выработки практически нету. Ну, есть, но это не выработка, я считаю. То есть выработка — это когда рытвины, уже царапины пошли больше полмиллиметра. Это когда кольцо врезается уже в дюраль туда, в рабочую поверхность, его невозможно снять. Возможно, пропусков, если хорошее давление будет, пропусков и не будет, но это затруднит вам съем его. То есть вы будете ломать, выламывать. Либо просто его выламывали, я не знаю, потом повторно установили. Разные мастера. Ну, судя по этому мотору, я смотрю, что на саморезах закручено было. Потом здесь не видно. Здесь маслоотделитель КВКГ есть. И если заметно, то вот сейчас адаптер сниму, покажу. Там стоит между
самим уголком трубки, который выходит уже на трубу основную КВКГ, то тянет подсос воздуха. И сам маслоотделитель, это называется фильтр циклон в народе. Там получается завихрение, он что делает? Он отделяет масло от картерных газов. Масло должно уйти вниз, картерные газы пойти вверх. И вот частая причина, там, когда вы уже мембрану меняете, она бывает изнашивается. Ну, даже и мембрана изнашивается. Из-за этого масло попадает на нее. Это не исключение. Ну и получается, при пуске завышенные обороты, дым пускает, такая бух, хлопок. Потом дым не уходит вроде. Вот эта часть вырабатывается. Вот именно процесс пересыхает сама резинка. Там не резинка, там такая вроде как пластиковая, вроде как капельница или что-то такое. Ну, я не знаю, она не совсем резиновая, не совсем пластиковая, гибкая. Вот она пересыхает. От вибрации поступает масло. Мастера что берут? Обычный шланг туда раз, и все. Он разбухает, и причина поломки не устранена. То есть опять подсасывает постоянно. То есть функционально он не исполняет свои обязанности. Отделить масло. Ну, вот такая вот ситуация получается. Сейчас будем разбирать. Если получится у меня добраться, то поменяю, конечно. Нет, будем как-то крутить его дальше что-то. Потому что он без съема вот этой крышки, основной передней, добраться до него крайне тяжело. То есть надо следить при самой установке. Я, например, даже когда новое беру маслоотделитель, я срезаю старую и беру хороший шланг, натягиваю. Тот, который масло бензостойкий, он прорезиненный и надолго хватает. Все-таки надо брать, учитывая температуру, тут больше 100 градусов, и чтобы этот материал выдержал. То есть это специальный бок такой BMW по поводу этих маслоотделителей. В свое время они очень любили их менять за сумасшедшие деньги. Сами представляете, разобрать надо весь мотор практически, пол мотора, снять, чтобы добраться там. Проблему они устраняют, но знали это только мастера. Сейчас поменяем адаптера, поставим хорошие. То есть это короче, напыление как тефлон все равно. И тоже заметить, если 97 год и 97 год. То есть в чем разница? Ну, наверное, ну я даже не знаю, нету ни в чем разницы никакой. Номера, ну это правый, левый. То есть если подбираете, берите с напылением. То есть они лучше. Вот про эту херню я хотел рассказать. Значит, что получается? Если кому-то заметно, скинул я адаптер. И вот маслоотделитель, вот он пластиковый стоит. И вот обычный шланг. Взяли, кинули. То есть чего делать нельзя. Вот он. Он весь сырой. Сейчас попробую. Вот он. То есть сюда надо трубочка пластиковая какая-то. Такая полупластик, полурезина, оригинал делает. И вот она выходит со строя. Когда мотор тянет, вакуум, клапан открывается, там сброс идет. И масло все летит через это отверстие. А должно лететь через маслоотделитель, клапан. То есть с этой стороны кольца целые. Вроде бы как нормально. Снялась с трудом. Вон видно какие заусенки есть. Сейчас покажу. И вот эта выработка, она, если кольцо целое, она никаким образом не помешает работе мотора, но все равно его просто очень тяжело будет снять. В конце концов она выработает, пока кольцо не раскроется там полностью, и перестает перенаправлять русло масла. Вот для чего это надо. Там два канала.
Он ванос в одну сторону, в другую сторону направляет именно электроклапан. Если давление нормальное, то это не чревато последствиями. Если давление слабое, конечно. Вырабатывается он по причине отсутствия масла. Отсутствие масла, либо сильно густого масла, 10В30 для него на холодном пуске. Эти кольца, значит, сейчас покажу, как. То есть эти кольца там открываются и стоят на месте. Они не вращаются с распредвалом, они не должны вращаться. Они стоят на месте в адаптере. А распредвал крутится. Ну, конечно, провороты, конечно, имеются, но для этого есть тепловой зазор. Вот они там должны установлены быть, как вроде как фиксируются. В новые кольца поступают в продажу, а у них они даже шероховатые вот здесь вот, дабы раскрыться, то есть под напряжением, под своим, раскрылись и стоят. Когда поступает сюда густое масло, то есть их вращает вместе с распредвалом на холодном движке и вращают в этих адаптерах. Ну и вырабатывается, будут они тефлоновые, не тефлоновые, оно выработается. То есть это процесс, короче, неправильной эксплуатации мотора. То есть 5В30, 5В40 этого не допускают. То есть будут бегать они 10В40, 15В40 и дальше вот эти все масла, которые густые, имеют вязкость густую на холодном пуске, они будут это вырабатывать. Причем будут еще и пластик вырабатывать. То есть, ну вот эта часть, конечно, меня приятно радует. Придется здесь что-то делать такое, чтобы исключить. Потому что залезть, вон видно, залезть туда, не снимая крышку, практически невозможно. То есть можно, конечно, открутить фиксатор, прослабить сам уголок этот, если он будет поддаваться, провернуть, одеть туда до конца и чуть-чуть спустить. Ну, опять же, это такая химия, что лучше так не делать, потому что если вы ее снимете, это вообще... Так, получилось у меня высунуть вот это вот говно. Сейчас буду пробовать, значит, каким образом. Открутил я контраболт, который удаляет вот этот, получается, люфт вот этой трубки, и повернул ее вверх. Она крутится вверх-вниз. Сейчас буду пытаться туда насадить трубку правильно и таким же образом закрутить обратно. То есть там хомутов не надо, никаких не надо. То есть вот такая получилась история с этим клапаном. То есть вот так вот она крутится туда-сюда, и надо повернуть ее на 180 градусов и одеть, что будет крайне тяжело. Но это будет все равно лучше, чем вот это говно разбухшее там стояло. Вот это вот. То есть она никакой функции не исполняла, даже не поджимала. То есть масло затекало сюда, его булькало. Видно, внутри там масло даже есть. Как я вышел с положения? Значит, посмотрел на оригинал, здесь стоит кембрик, который, видать, под определенной температурой сжимается. Что я сделал? У меня валялся кембрик здесь, я его проверил, нагрел. Нагревается он, значит, сокращается при 150 градусах. Ну, так как выхода другого нету, а разобрать передок не имею возможности, то есть, что будет предпринято? Так, плохо с освещением. Ага, вот видно. Сюда я одену вот этот термоусадку. То есть загоню таким образом обратную часть. Ну и усажу его.
В масло я ее кинул, масло она не боится. Единственное, чего она боится, это температуры. Температура здесь 100, ну, в поддоне 110 градусов масла. В поддоне. По верхам, по головам чуть меньше, 100 градусов. Ну, я думаю, 150 тут нету, и она никуда не денется. То есть и под влиянием химических элементов масла она задубеет, так как оригинальная. Думаю, не порвется. А, что я хотел сказать. Еще в 2 раза я ее взял, одел. Сейчас посмотрим, что получится. Ну, опять же говорю, это исключительная мера выхода с положения. Почему? Потому что хотел открутить болт, который крепит. Думаю, может, подам ее сюда и шланг одену. Не могу открутить, боюсь сломать. Потому что это все пластик. Специально все сделано для того, чтобы вы эти части меняли. То есть, если в Н-62 из первых безваносных эта часть была металлическая, то есть бояться нечего было бы. А это если сломать, значит разобрать стопудово надо будет все. Ну, сейчас покажу, отснимусь. То есть изначально хочу предупредить мастеров, никогда не надо сюда ложить, жалеть, лучше уделить кусок времени, ну, положить правильные запчасти, правильные материалы, чтобы исключить у человека проблему, потому что и вот за такой ерунды будет жрать масло и приведет к капиталке мотора. То есть масло будет лететь в цилиндры и будет сильный нагар, выжирать кольца поршневые. В общем, такая ерунда получилась. То есть она нагрелась, села. Думаю, под воздействием масла она задубеет со временем. Главное, чтобы не треснуло, когда задубеет. Но так вообще неплохо села. Масло не пропустит сверху. Опять же, это лучше таким не заниматься, а менять в комплексе. То есть подобрать либо термоусадку, которая при нагреве. Хотя эта термоусадка я 200 градусов грел, она усела. Но не знаю, как при 100 градусах. В принципе, воду кидаешь, она мягкая становится. Ну и, короче, мать ее идти, если она мягкая становится. Но главное, чтобы она не пропускала масло туда. Участки. Вот такая ситуация. Значит, здесь будут установлены сейчас ваносы, адаптеры, хорошие адаптеры будут. И, конечно, поменяем сейчас резиночки. Советую всем тоже резиночки в натяжителях, гидронатяжителях межраспредвальных тоже менять, потому что они сухие. Ну и здесь тоже резиночки обязательно менять надо, новенькие ставить. Значит, вот такая ситуация получилась. Произошел ремонт, реставрация ваносов, замена распредвала. Один распредвал был выломанное колечко, замена адаптеров, новые адаптеров, практически новые, там пару тысяч пробегаем, идеальное состояние. Ну и все. Выставление по фазам практически с колена. Все делалось с колена на яме. Ой, на яме, говорю, на асфальте. Мотор приезжал, был труп. Вескомута трещит. Надо ее снимать. Это человеку продали вескомуфту бэушную. Сказали, что она в порядке. Вот она и гремит. Сейчас пока не разгонится, шум не пропадет. Никаких посторонних шумов нету. Сейчас посмотрим температуру. Вот температурка. Нормально.